she брата, два, Симона глаголем его Петра и Андрея, брата его, в метающем реже в море, без того рыбаря, и глагола има, гряди-то по мне, и сотворю выловца человеку. Покади кившелися а же ему ангел Господень стоял, весной алтаря кадильного, и смутись, а Захария видев, и страх нападе на него. Господь Бог Израилев, Яко посети и сотвори избавление Людям свой чаже же растяше, крепящийся духом, И бе в пустыне до дне явления своего ко Израилю. Слава И сегодня... Мы радуемся вместе с Захарией Елисаветой о том, что для Господа нет ничего невозможного. Если нужно для спасения человека совершить какое-то чудо, то Господь совершает. И в нашей жизни, лично в нашей, у каждого в частности, есть какие-то такие моменты, когда Господь через определенное чудо показывает свое всемогущество говорит нам не унывай, я слышу тебя, который посещает нас, который призывает нас, который водительствует нас к лику. Господина и отца нашего, ну, преображеннейшего митрополита Киевского всей Украины нашего шел у митрополита Запорожского Мелитопольского, да поменит Господь Бог во царстве Господь Крестьян, да поменит Господь Бог во царстве своем, всегда ныне присно и во веки веков.